Это уже начинается дурдом. Глупая верит, им воздастся. Мудрый знает, что лучше верить. И уходи, не могу остаться, чтоб толковать над тобой поверье, чтобы шептать над макушкой притчи. Мне на себя не хватает правды. Бедной моей головенке птичьей. Сколько не тыкай, царя не надо. В меру знакомые люди, ключи в замок. Бог не сказал Адаму, что одинок. Бог предоставил выбор и был неправ. Я продеваю руку твою в рукав. Я застегну все пуговицы. Иди в мир чужим не спать на моей груди. Понтий Пилат не тянет уже руки. Голову пса нащупывать пустотой. Воздух горячий, стены ему узки. Мыслям, что овцам нужно на водопой. Понтий Пилат совсем не готов судить Божьего человека людским судом. Хочешь, соври, раскайся и уходи. Бог промолчит, и мы промолчим о нем. Умер Ганоций, не закрывая глаз. Понтий Пилат считает во сне кресты. Он опускает руку последний раз. Если бы только не было пустоты. Это самое новое, самое последнее. Мне бы слово, чтобы за него зацепился слух. Чтоб ребенок в тебе зажал в кулаке испуг и ответил мне правду. А взрослый в тебе молчал. Деревянная лодка стукнулась и причал. Деревянная лодка с мальчиком на носу. И у мальчика пляшут локоны на весу. И на коже солнце плещется и горит. Он смеется, да только правды не говорит. Счастье щурится, усмехается в стороне. Что мне делать с тобой, непойманным на вранье? Больше я ничего не желаю знать. У меня есть мать, у нее есть мать. Род достаточно длинен, чтобы снять с меня груз решений. Я могу попросить огласить вердикт, точно зная, что он мне не навредит. Ощущать, как Господь на тебя глядит, отлучает от своих коленей. Я читала по книгам, что А есть А, что любовь возможна и всеблага, только мы сидим у нее в ногах, неприемлемые цели. И тебя принимают мои 5 чувств, но вот я принять тебя не берусь. Уезжай, пожалуйста, в свою Русь, в голубые ели. К этому стиху эпиграф Оксаны Боровец. Это смешно, на самом деле, когда люди одного времени, они берут эпиграфами друг друга, но так и есть. Он звучит так. Птицы должны жить в лесах и не тревожить людей. Что стоишь? Садись. Правда, нет в ногах. У меня есть Бог, у тебя их 2. У меня есть долг, у тебя их 5. Ты меня просторнее, как не взять. Ты меня живее, меня смелей. У меня на лбу не обсох елей, а уже недобро глядят с икон. Подойди и ляг, раздели мой сон. Но тебе не может подойти, птица вьет гнездо в глубине груди и кричит, приблизиться не дает, а ласкаешь ты, бережешь ее. Отпустить бы птицу твою в леса, только мы не вправе других спасать. У тебя есть страх, у меня их 5.
Я тебя просторнее, как нужно здесь. Я простой. Потому что мой доктор, сука, он высаживает микстурки, говорит, вот бывают бабки и похуже, а ты терпи. Слон разбился в посудной лавке. Закричали тарелки, чашки, все толпились, и кто-то в давке не заметил. Слона разбил. Я ему сочиняю притчи, я их складываю по птичьи. Прошка к прошке, спичка к спичке, только гнезда из них лепим. Доктор дергает левым глазом, говорит, ты не лох ни разу, слон не бьется, ведь слон не ваза, и читает свои листки. Мы знакомы упрямых 12, я ужасно хочу считаться пациентом, но этой ставки врач задира мне не дает. Потому что мой доктор, сука, он выцеживает микстурки, говорит, вот бывают вавки, а твоя, да и так пройдет. Это четверть стишья, даже новая совсем. У нее совершенно не было губ, только прорезь на месте рта. И когда она говорила, хотелось выйти. Я сидела и думала, Господи, совесть будь у тебя чиста, ты б с лица ее рукавом эту пропасть выйдешь. Ну и последнее. О любви. Что еще уточнять? Приходи, я встречу. Если имя свое забывать под вечер, от размашистой нежности человечей, это стыдно, то я виртуозно черств. Как бывает хлеб почерствее камня, но разломишь надвое и ешь руками всю удобную мякоть его. Я спаю из имен твоих по весь рост. Помнить.